Это видео сэкономит тебе кучу нервов и денег. Запомни эти 3 вещи и спасибо потом скажешь. Первое. Не верь смете, а верь реальности. Лучше добавь сразу процентов 15 к бюджету на непредвиденные расходы. Повышение цен на материалы, твои новые запросы к ремонту и так далее. От этого никто не застрахован. Второе. Выбирай мастеров, а не цены. Дешевый ремонт всегда выходит дороже. Переделки, нервы, просрочки. Лучше проверить портфолио, почитать отзывы и встретиться лично. Думай о практичности. Розетки, хранение, свет. Твоя квартира – это твой комфорт на долгие годы вперед. А вывод таков. Первый ремонт – это всегда приключение. Главное, не превращай его в триллер.